Дорогие друзья, здравствуйте! Сегодня у себя на кухне я хочу с вами поговорить не о кулинарных рецептах, а о здоровье. И хочу вам рассказать, какое средство много-много лет спасает от кашля всю нашу семью. Это действительно так. И даже во время коронавируса, когда мы с мужем заболели, мы болели с ним в легкой форме 2 раза, и именно 2 раза нас от кашля спас исландский мох. Он перед вами вот здесь на блюде, у меня в блюде лежит. Что такое исландский мох? Это считается лишайником он, хотя называется мхом. И растет он в средней полосе. На севере он не растет. Почему я решила сегодня вам рассказать именно об этом замечательном, назовем его растении? Потому что сейчас лето, и очень многие поедут в отпуск в среднюю полосу. Я думаю, что и в Подмосковье он также растет, еще в какой-нибудь области он растет. И обязательно вы можете сами в лесу набрать вот этот замечательный лечебный лишайник. Предыстория об этом мхе. Еще в советское время, во времена моей молодости, это было уже давно, наш хороший знакомый заболел туберкулезом. В советское время, в общем-то, это было частое явление заболевания туберкулезом. И лечился он очень плохо, как, собственно, и сейчас не очень хорошо. Но, слава богу, сейчас у нас туберкулез, это такое достаточно редкое инфекционное заболевание. Итак, вот тогда он подцепил. Ему было лет, около 20, молодой парень, вроде как и здоровый. А лечился он от этого туберкулеза очень долго и мучительно. Целый год он лежал в больнице, и никак, форма была серьезная, и никак врачи не могли ему помочь. То есть, что только не пробовали, а результата не было. Он уже отчаялся, но у него была прекрасная бабушка, которую мы тоже очень хорошо знали, Царствие Небесное, и она на своей даче, около своей дачи в лесу, наверное, кто-то ей подсказал, вот это я уже не знаю. Но она набрала вот этого мха, цитрарии, исландской или исландского мха, как он называется по-научному, заварила его и отвезла своему внуку. И внук вот этим средством вылечился от туберкулеза. Лечился он, конечно, не быстро. Там прошло несколько месяцев, пока результат у него появился. Но это же туберкулез. И, естественно, когда мы об этом узнали, мы начали ходить в лес. Нам, естественно, его показали, этот мох. И мы начали искать и набирать этот мох. Так как мы уже в начало 90-х годов уехали на север, здесь этого мха нету, мы вот такими вот пакетами, причем это один пакет, а есть еще второй пакет, мы собираем в Ленинградской области, куда мы приезжаем к маме мужа, собираем вот этот замечательный лишайник. У него много полезных свойств. Он хорошо поднимает иммунитет. Он является прекрасным желчегонным свойством и стимулирует пищеварение, потому что он очень горький. Очень горький. И когда его завариваете, он получается таким желеобразным. Он не портится в сухом виде. То есть вы его собираете, просушиваете на солнышке, потом в любых пакетах, даже вот таких обычных пластиковых, можете в бумажной, конечно, хранить. Он лежит много-много лет, и ничего с ним не случается, и он не теряет своих качеств и свойств. Какое-то время мы вообще редко болеем, очень редко. И мы, он у нас лежал этот мох. Никто его, естественно, не пил, потому что не было такой необходимости. А когда вот наступил как раз коронавирус, 20-й год мы продержались, привились, а в 21 году... вот так вот получилось, что я где-то подхватила этот коронавирус, скорее всего, в ресторане, куда мы ходили. Вот. И у мужа вообще практически не было ничего.
Ну, то есть у меня даже было больше, чем у него. Я сидела дома, ни в какую больницу я не ездила и даже не вызывала врача, потому что я не работаю. Ну, тогда были праздники, поэтому мы с мужем вместе сидели дома. И через неделю он тоже благополучно заболел, то есть у него практически не было никаких симптомов, даже температуры. Но потом воспалился глаз и начался после этого кашель. И, естественно, он вызвал врача, потому что он работает, и чтобы никого не заражать, он сел на больничный, и выяснили, что это коронавирус. Поэтому я поняла, что и у меня был коронавирус. Я, естественно, тоже мерила себе и сатурацию, все, мерила температуру, то есть лечилась всякими... Но антибиотики, я сразу говорю, не пила. У меня начался кашель где-то на второй, на третий день. И вначале я пила, ну, обычные лекарства, которые, в общем-то, сиропы всякие, микстурки, которые пьют и рекомендуют при кашле. Но кашель у меня не прекращался. И вот уже когда несколько дней я мучилась, я что-то начала вспоминать про вот именно вот это прекрасное средство, которое у нас где-то лежит на антресоле в пакете. Мы его нашли, достали, и я начала его заваривать. И вы знаете, вот ровно через, наверное, дня два я уже практически не кашляла. То есть у меня кашель, вот один день я пропила, я поняла, что я начинаю меньше кашлять. Второй день я пропила, и уже совсем мне стало хорошо и легко. Естественно, я его пропила где-то, дней 5-7, я уже не помню сколько. Полностью у меня прекратился кашель, просто полностью. И потом, когда у мужа начался кашель тоже на этой же почве, я ему сразу начала заваривать мох. Мы выпили весь мох, который был у нас. То есть у нас было немножко осталось, и мы его весь допили. Но вылечился муж очень быстро. Дня за 3 вообще у него прошел кашель. И также для деток очень хорошо. Но детки, большая проблема им дать этот мох, потому что он, очень горький. Я нашла выход. На Вальберес есть сироп с исландским мхом. Вы можете набрать сироп с исландским мхом и купить его, приобрести. Конечно, это будет уже не домашний мох, но, тем не менее, вот у наш внук, он все время с удовольствием пьет именно этот сироп, и все хорошо, то есть кашель у него быстро проходит достаточно. В отличие от антибиотиков, которыми пичкают, естественно, всех наших деток. Что еще я делаю? Теперь, уже наученная горьким опытом с этим коронавирусом, я теперь обязательно в отпуск беру измельченный исландский мох. И вот видите, у меня даже подписано. 1 столовая ложка на 500 мл воды. Вот в таком виде. Я его измельчаю в обычном блендере. Даже попадаются там всякие иголочки, какие-то другие листики. Ничего страшного в этом нет. Я особенно ничего не выбираю. Естественно, я вот вижу, вот видите, вот всякие там эти, вот такие вот палочки. Конечно, я ее выброшу. А что-то небольшое, вот иголочки от сосны, например, иногда и не вынешь, и ничего страшного. Это тоже, в общем-то, полезно. Так что вот я измельчаю в блендере, которым обычно измельчают фарш, то есть в чаше блендера. И потом пересыпаю вот в такую баночку. Эта баночка, кстати, тинториум, видите, написано. Это очень старая баночка. Я давным-давно, еще в 90-е годы, узнала об этой фирме. Раньше она была сетевая. То есть можно было только подписаться от одного к другому. Сейчас можно выйти на сайт Тинториум и просто зарегистрироваться. И вы получите уже товары со скидкой. Они очень дорогие, эти товары у них. То есть у них натуральные продукты, это называется даже не товары питания. Вот я специально, чтобы вам показать уж заодно, достала. Вот посмотрите, это водный экстракт прополиса. Такого водного экстракта вы нигде не найдете. В аптеке продается только спиртовой экстракт. Вы знаете, очень хорошо, когда проблемы с желудком, с кишечником, с печенью, с поджелудочным, в общем, весь желудочно-кишечный тракт, разводить водичкой немножко и пить. Для поднятия иммунитета очень хорошо. Противовоспалительный эффект. Он заменяет антибиотики. Не заменяет, конечно, если что-то серьезное, естественно, нужно пить антибиотики. Но если можно каким-то образом обойтись без них, то APV
Это замечательное средство. Потом можно промывать глаза, капать в нос, тоже в разведении с водичкой, естественно. Даже если у них вот такие маленькие капельницы, как вот капли в нос, специально для того, чтобы закапывать и в нос, и в глаза. Потом мы все пользуемся, вот уже с 90-х годов, вот это хлебина, это с пергой. Ну, перга – это, естественно, пчелиный хлеб. Состав у них, у всех, очень хороший. Вот смотрите, например, здесь сахар, перга, патока, мед натуральный, глазирователь, масло подсолнечное, воск пчелиный. Рекомендуется в качестве самостоятельного или дополнительного натурального продукта питания. Выглядит это вот так. У меня очень муж всегда ее ест. Ну, я тоже иногда ем, но он любит ее. И он каждый день по 3 штучки вот такой вот хлебинки обязательно съедает. Она сладкая. Очень, внук тоже очень любит вот эти все сладкие горошинки. Ну, как гомеопатия, да? С привкусом меда, естественно. Это очень полезно для того, чтобы лучше соображать, поднимать иммунитет и не болеть. И там же, естественно, витамины находятся. Вот, например, это я себе брала Апиформула 3. Это для поджелудочной. Потому что проблема у меня с желудочно-кишечным трактом есть, как, в общем-то, и у всех. Вот так вот выглядят эти. Есть и линия жизни 1, 2, то есть для желудка, для печени, и вот для поджелудочной. Сейчас у них даже наборы появились, вот такие вот маленькие баночки, они тоже у меня были, я уже все периодически пропиваю. То есть вначале пьете одну, первую, потом вторую, потом третью. Все они приятные на вкус. И здесь уже содержатся травы. То есть вот смотрите, состав читаю. Изомальт, пыльца цветочная, пчелиная обножка, экстракт растительного сырья, корней одуванчика, солодки, листьев мяты, цветков ромашки, бессмертника, плодов фенхеля, мед натуральный, патока, экстракт прополиса, концентрированный, глазирователь, масло подсолнечное, воск пчелиный, натуральные красители, медные хлорофиллы, куркумин. В общем, рекомендую, девочки, мальчики, кто увидит, это не реклама, потому что я, естественно, не под себя вас подписываю, а просто вам рассказываю, как можно это сделать. То есть вы выходите на сайт, пишите тенториум, вот тенториум. В интернете и появляется сайт. Вот посмотрите уже остатки. Экстрабифилгин – это вообще замечательная вещь. Это профилактика онкологии. Это очень хорошо для желудочно-кишечного тракта. При изжоге я все время пью. И начинает у меня желудок болеть, я тоже пью. Проблемы с кишечником тоже пью. Деткам очень хорошо в неблагоприятных всяких условиях, когда вы работаете или живете. Очень полезно. Это тоже все сладкое на вкус. То есть здесь содержится всеми известная чага, прополис. Сейчас я вам прочитаю. Сахар, кукурузная мука, солод ферментированный, растительная клетчатка из пшеничных и ржаных зерен, патока, мед натуральный, экстракт растительного сырья, чаги, травы зверобоя, экстракт прополиса концентрированный, глазирователь, масло подсолнечное, воск пчелиный. То есть вот это палочка-выручалочка. У них очень много всего. У них есть косметика, у них есть шампуни, пасты зубные. Но я вот как-то этим не очень пользуюсь. А именно для поддержания здоровья очень хорошо. Всем рекомендую. Вот это мой любимый крем Тенториум. Вот такой. Видите, его надо хранить в холодильнике. Если он долго стоит, то он начинает пахнуть прогорклым маслом. Поэтому берите маленькую упаковочку, вот такую, чтобы не жалко потом было выбрасывать, потому что цены высокие. Вот здесь что? Масло подсолнечное, воск пчелиный, экстракт хрена, вода очищенная, масло камфорное, экстракт прополиса, яд пчелиный, СО2, экстракт цветов липы. Многоцелевой крем обладает смягчающим и питательным действием. Может быть использован для массажа. Но мы его используем в нашей семье для чего? Только для лечебных целей. Например, заболела спина, я мучаюсь очень давно, поясница, у меня эти грыжи шморвеля, как-то они так называются. То есть это не настоящие вот эти грыжи, которые уже образовались, а там какие-то они там наросты. И дополнительные позвонки вырастают. В общем, когда у меня начинает вот эта проблема с моей спиной, я прошу мужа, он мне натирает тенториум, мне становится легче.
Дальше, если вы простыли, но нет температуры, пяточки обязательно натереть и одеть теплые носочки. Но если шея защемила или продула, то же самое, натираете. Можно обмотать шарфиком. Лечь спать. Очень хорошо помогает вот этот крем. У них очень много кремов. Есть у них там и челидония для проблемной кожи, и Витус Фактор, и еще какой-то. В общем, много очень всяких кремов. И именно вот на натуральной основе. Поэтому я всем вам рекомендую. Потом там для деток есть экстра лор. Это, значит, тоже с разными травками от насморка. Хорошо помогает, и от боли в горле. Потом там у них есть Одевит. Это прекрасное средство. Я дочку всегда в детстве лечила от кашля. Тоже, кстати говоря. Очень хорошо помогает. Тоже маленькие горошинки, вот такие же, как я вам показывала, цветные. Поэтому детки его с удовольствием будут кушать. Я вам рекомендую сейчас на этом сайте, если вы выйдете туда и зарегистрируетесь в эту компанию, то, естественно, вы получите скидки, какие-то у них там даже сейчас подарки идут. Я, честно говоря, не знаю, я по своей карточке давным-давно отовариваюсь в основном в Питере. То есть мы едем в Питер, и я иду в пункт, где продаются, пункт выдачи или отделение вот этого тинториума, их много в Питере. И я там закупаюсь того, чего у меня, в общем-то, что заканчивается. Вот. Если вы будете заказывать, например, через интернет, то там нужно доплачивать за доставку. То есть это может быть, по-моему, у них там есть Боксбери, еще что-то есть. То есть это возможно заказать через интернет. Там какие-то там 200 рублей или 300, там за доставку заплатите. А если вы живете в Питере, в Москве или в каком-то большом городе, в Мурманске в том же, там тоже есть отделение. Просто мы в Североморске, нам Мурманск неудобно. Работает он только там несколько часов, несколько раз в день, несколько раз в неделю. То есть мы, если поедем на машине, то муж работает, и приезжаем, когда все закрыто. Короче, неудобно. Вот, поэтому рекомендую всем, у кого есть возможность или найти этот тинториум у вас в городе, зайти туда, зарегистрироваться и покупать со скидкой. Но еще раз говорю вам, что цены совсем не дешевые на эти продукты, но они того стоят, действительно. И я об этом узнала в 90-х годах, когда я начала, даже пыталась сделать бизнес на этом, то есть когда мы на севере уже были, я и партиями, папа мне отправлял с Питера, здесь мы немножечко там, несколько, там 10% накручивали, и как бы свою сеть я хотела организовать, но я, честно говоря, не бизнесмен, поэтому в итоге я плюнула, это была большая проблема все это пересылать, и теперь я просто покупаю для своих нужд, и вам советую. Теперь ближе к нашему исландскому мху. Итак, как же я его завариваю? Вот у меня есть специальная вот такая вот моя старая кастрюлечка, которая именно для заваривания травок. Вот она вот вся потемневшая, но я уже на это внимание не обращаю, потому что больше в ней ничего не делаю. Итак, мы складываем мох в эту кастрюльку. Я складываю так, чтобы, здесь где-то, наверное, 1,5 литра. Я складываю ее целиком, вот так, этим мхом, и заливаю крутым кипятком из чайника. Вот я залила, примерно так, чтобы, покрыть. Да? То есть не совсем до верха, а где-то, чтобы осталось еще сантиметров 5 до верха кастрюлечки. И ставлю на огонь. Поставила на огонь на большой, жду, когда закипит. Все это закипело. Я огонь уменьшаю, и 15 минут вот этот мох должен булькать на небольшом огне. То есть он кипит, но не очень сильно. После этого вы его отставляете, закрываете крышечкой и даете ему остыть до температуры теплой воды. Вот когда вы руки моете, вот примерно до такого состояния. До холодного состояния его лучше не доводить, потому что потом вам его нужно обязательно процедить, а он превращается в такой киселеобразный, в такую киселеобразную жидкость. То есть он густеет. Поэтому вам нужно обязательно в теплом виде его процедить. В баночку кладете ситечко. На ситечко кладете обязательно либо марлечку в несколько слоев, либо вот я кладу вот эти тряпочки, которые для кухни продаются в больших рулонах.
Я ее туда укладываю, на это ситечко, и крышечкой прикрываю, выливаю аккуратненько вот этот мох в баночку. Он получается такого янтарного цвета. И, естественно, оставляю остужаться. Пить вы его можете сразу, как только вы перелили в теплом виде, вы можете его пить. Вообще рекомендуется его пить в теплом виде, этот мох. То есть, когда, например, вы его сделали, вот я обычно, у меня получается 700-граммовая где-то литровая банка вот этого отвара. И пью я его, как там написано в интернете, я читала, там, по-моему, после еды или до еды, я уже не помню. Но я его пью совершенно в любое время и не 3 раза в день, а я его пью 5, а 6 раз. То есть вот вспомнила о нем, подошла, либо в микроволновке чуть-чуть подогрева, либо кипяточку чуть-чуть добавила туда, вот где-то пью сразу по полстакана. То есть 100 грамм, 100 миллилитров, 150 миллилитров даже могу налить, ну, в чашку, да, половина чашки большой. Доливаю чуть-чуть туда кипяточку и залпом выпиваю. Да, горько, но я терплю. Знаю, что это очень полезно. И то же самое делает мой муж. Поэтому можно пить его, в общем-то, ну, много раз в день. Если, конечно, вы будете его пить чисто для улучшения пищеварительных ваших всяких проблем, то нужно смотреть, как его там до еды, после еды, чтобы желчь хорошо отходила, чтобы ну, активизировать все ваши пищеварительные системы. Значит, в интернете, кстати говоря, я вот сегодня специально открыла, чтобы вам показать. Вы можете найти в Яндексе, вот, пожалуйста, исландский мох, цитрария исландская, все фотографии. Все это вы можете найти в интернете. И прочитать про его полезные свойства, про как его принимать, для чего он используется. Но я вам, вот он, да, вот он, вот такой. Кстати говоря, вы можете воспользоваться функцией, когда можно сфотографировать, да, и посмотреть в интернете. Вот вы придете в лес, сфотографируйте в Яндексе, нажмите на камеру, и вам сразу придет ответ. Это действительно цитрария, этот исландский мох, или вы что-то перепутали. Я вам хочу сказать, что он растет, вот этот мох. Кстати, его можно купить, да, в аптеке, но он стоит недешево. То есть, если вы там купите там чуть-чуть вот в этой пачечке, там 150, 200, 250 рублей. То есть, если есть возможность его заготовить в лесу, почему же этого не сделать, правильно? Он растет в бору, то есть в светлом лесу сосновом, а не в темном еловом. Вот это вы должны знать. То есть вы его найдете именно в светлом лесу, где высокие сосны, растут белые грибы в таких лесах, очень любят расти. Вот именно там он, собственно, и растет. Вот он, смотрите, вот, очень похоже, видите? Вот, даже с картинкой вам покажу рядом. Точно такой же исландский мох. Поэтому обязательно воспользуйтесь моим советом, если у вас есть возможность. Заходите в лес, ищите этот мох, фотографируйте на телефон и смотрите, вам там все в Яндексе подскажет. Правильно вы его нашли или нет? Я, когда буду в отпуске, я обязательно, скоро уже мы поедем, я обязательно из леса вам сделаю репортаж и покажу, как выглядит именно в лесу вот этот мох, и где мы его ищем, где мы его находим. И обязательно, если вы его найдете, сделайте себе вот такую вот баночку для поездок. Обязательно, потому что она очень выручает. 1 столовую ложку вы завариваете 500 миллилитров воды, туда кипятка прямо наливаете. Даже если у вас где-то в отеле нету возможности кипятить, мы брали с собой, значит, такую специальную баночку, туда добавляли эту ложку исландского мха, наливали крутого кипятка из чайника, закрывали, настаивали и потом процеживали. И пили. Вот именно 2-й раз, когда мы заболели коронавирусом, это произошло в Сочи. Мы подцепили где-то там. Ну, год назад мы переболели. И то же самое, не очень сильно, но с температурой и с кашлем. Почему я узнала, что это 2-й раз мы заболели коронавирусом? Потому что я сдаю периодически тесты на антитела. И я сдавала 1-й раз, у меня было после 1-го заболевания 800 антител.
Когда я пошла сдавать очередные анализы, я заодно еще сдала, ну, как бы вот весной этого года я сдала еще на антитела к коронавирусу, ну, чтобы посмотреть. И каково мое было удивление, когда там, значит, уже 1800 единиц антител. Поэтому я, естественно, ему же говорю, представляешь, мы с тобой второй раз тоже переболели коронавирусом. Так что, дорогие друзья, вот этот способ лечения кашля, если детки не пьют, закажите сироп на Вальберис. Если не найдете, покупайте в аптеке исландский мох и пейте. Он вам действительно поможет. Это натуральное средство избавления, быстрого избавления от любого кашля. Конечно, если у вас воспаление легких, конечно, вы занимаетесь не самолечением, а принимаете все, что вам там рекомендуют, но дополнительно пьете исландский мох. И это вам обязательно поможет. А я с вами прощаюсь, желаю вам здоровья, всего самого наилучшего и рекомендую вам все-таки прислушаться к тенториуму. И вы не пожалеете. А я прощаюсь с вами, дорогие друзья. Пока-пока.